Ну какой холодильник? Такой здоровый, он даже мне на кухню не влезет. Он 1,5, да? Сколько он? 520 тысяч тенге стоит. Как сейф какой-то. Как бункер. И всего одна полочка, что ли? Это что? Под мясо? Интересно, как с другой стороны? Воу. Раз, два, три, 4. И с этой стороны. Мне вот нравится, когда морозильник сверху. Вот у многих холодильников снизу, вот снизу, да? Вот снизу. Это сверху. Вот белый 530. Что-то с какой-то... Это, наверное, покушать или попить. Интересно, а сам морозильник. Ой-бай. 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 Блин, ручки вот эти, они сотрутся со временем. Как такой холодильничек пойдет за 525 тысяч тенге. Вот еще есть. Вообще какой здоровый. Куда такие здоровые? У меня полкухни займет. Тут даже индикатор какой-то есть. Цена у него 780 тысяч тенге. Вау. Даже для яиц есть. Какой он длинный, здоровый. Даже за такие деньги. Это морозильник, да? Угу. Там тоже яйца в морозильнике. Ага. Пойдет, да? 450 тысяч. 460 тысяч. И сколько холодильников.